Сухая микстура от кашля для детей. Комаровский кашель, мокрый кашель, гиделикас, гербион, лазалван, мукалтин, проспан, сироп, корния, солодки. Сухая микстура такой Симптом кашель достаточно часто появляется в детском возрасте, зачастую при ОРВИ и других заболеваниях дыхательной системы. Детям из большого ассортимента лекарств, помогающих облегчить кашель, часто назначают сухую микстуру. Что это? Данный препарат представляет собой многокомпонентное средство, у которого есть отхаркивающее действие. В его составе имеются экстракты алтея и солодки, а также анисовое масло, хлорид аммония, бензоат и гидрокарбонат натрия. Они оказывают противовоспалительный эффект, уменьшают интенсивность кашля, делают мокроту менее вязкой и способствуют ее лучшему откашливанию. Как свидетельствует название, такая микстура выпускается в сухом виде. Ее можно приобрести в бумажных пакетиках по 1,47 грамма, а также в 200-мл стеклянных бутылочках, внутри которых находится 19,55 грамма сырья. Пакетики с микстурой упакованы в картонные пачки по 5 и по 10 штук. Показания для применения: сухую микстуру назначают при тех болезнях дыхательной системы, симптомом которых является кашель с вязкой, мокротой, отделяющейся с трудом. К таким заболеваниям относят бронхит, трахеит, бронхопневмонию, ларингит, бронхиальную астму, туберкулез, грипп. Противопоказания и побочные реакции: сухая микстура для детей не назначается в случае острого пила или гломерулонефрита. Непереносимости компонентов микстуры, проблем с углеводным обменом, непереносимости фруктозы. Инструкция по применению и дозировка: порционный пакет микстуры растворяют в столовой ложке воды. При этом вода должна быть прокипяченной и охлажденной. Если препарат находится в бутылочке, то ее заполняют водой, до метки перемешивают, а перед каждым последующим применением взбалтывают. Лекарство принимается внутрь после еды от 3 до 4 раз в день. Возраст ребенка: разовая доза, до года 15-20 капель. 1-2 года 40 капель, 3-4 года 2,5 мл, половина чайной ложки, 5-6 лет 3,75 мл, 2/3 чайной ложки, 7-8 лет 5 мл, полная чайная ложка, 9-12 лет 10 мл, 2 чайных ложки, от 12 лет 15 мл, столовая ложка. Передозировка. Данных о том, что применение сухой микстуры в избыточной дозировке отрицательно сказывается на здоровье ребенка, нет. Однако в ситуациях, когда ребенок одномоментно выпил очень много микстуры, рекомендуется: малышу дают большое количество воды и вызывают рвоту, а если состояние ребенка ухудшилось, стоит вызвать врача. Правила применения: такой препарат не советуют принимать одновременно с противокашлевыми средствами, подавляющими кашлевый рефлекс. Сухую микстуру не назначают единственным препаратом, а используют в составе комплексного лечения болезней, проявляющихся кашлем. Перед растворением микстуры в воде следует внимательно прочесть инструкцию и не наливать воду в избыточном количестве. Лечение сухой микстурой предписывают на срок от 2 до 3 недель. Условия хранения: в сухом виде препарат хранят в недоступном для детей затемненном сухом месте, температура в котором не будет превышать плюс 25°C. Срок годности микстуры составляет 18 месяцев. Как только лекарство развели водой, его следует хранить при температуре ниже плюс 12°C до 48 часов. Советы: прежде чем дать малышу сухую микстуру, помогающую при кашле, стоит показать ребенка врачу, чтобы убедиться, что у кашля нет аллергической природы. Помимо сухой микстуры, педиатр назначит и другое лечение, чтобы ускорить выздоровление. Одновременно с применением данного препарата важно не забывать о таких дополнительных мерах, как достаточное питье для ребенка, проветривание и увлажнение воздуха в комнате. Также можно проводить ингаляции с физраствором с использованием небулайзера. Комаровский кашель, мокрый кашель, гиделикас, гербион, лазалван, мукалтин, проспан, сироп, корния, солодки. Сухая микстура. Что это? Решетка. Решетка. Данный препарат представляет собой многокомпонентное средство, у которого есть отхаркивающее действие. В его составе имеются экстракты алтея и солодки, а также анисовое масло, хлорид аммония, бензоат и гидрокарбонат натрия.
Они оказывают противовоспалительный эффект, уменьшают интенсивность кашля, делают мокроту менее вязкой и способствуют ее лучшему откашливанию. Как свидетельствует название, такая микстура выпускается в сухом виде. Ее можно приобрести в бумажных пакетиках по 1,47 грамма, а также в 200-мл стеклянных бутылочках, внутри которых находится 19,55 грамма сырья. Пакетики с микстурой упакованы в картонные пачки по 5 и по 10 штук. Показания для применения сухую микстуру назначают при тех болезнях дыхательной системы, симптомом которых является кашель с вязкой мокротой, отделяющейся с трудом. К таким заболеваниям относят бронхит, трахеит, бронхопневмонию, ларингит, бронхиальную астму, туберкулез, грипп. Противопоказаний побочной реакции. Сухая микстура для детей не назначается в случае острого пила или гломерулонефрита. Непереносимости компонентов микстуры, проблем с углеводным обменом, непереносимости фруктозы, инструкция по применению, дозировка. Порционный пакет микстуры растворяют в столовой ложке воды. При этом вода должна быть прокипяченной и охлажденной. Если препарат находится в бутылочке, то ее заполняют водой, до метки перемешивают, а перед каждым последующим применением взбалтывают. Лекарство принимается внутрь после еды от 3 до 4 раз в день. Возраст ребенка, разовая доза, до года 15-20 капель. 1-2 года 40 капель, 3-4 года 2,5 мл, половина чайной ложки, 5-6 лет 3,75 мл, 2/3 чайной ложки, 7-8 лет 5 мл, полная чайная ложка, 9-12 лет 10 мл, 2 чайных ложки, от 12 лет 15 мл, столовая ложка, передозировка. Данных о том, что применение сухой микстуры в избыточной дозировке отрицательно сказывается на здоровье ребенка, нет. Однако в ситуациях, когда ребенок одномоментно выпил очень много микстуры, рекомендуется. Малышу дают большое количество воды и вызывают рвоту, а если состояние ребенка ухудшилось, стоит вызвать врача. Правила применения: ядовитый препарат не советуют принимать одновременно с противокашлевыми средствами, подавляющими кашлевый рефлекс. Сухую микстуру не назначают единственным препаратом, а используют в составе комплексного лечения болезней, проявляющихся кашлем. Перед растворением микстуры в воде следует внимательно прочесть инструкцию и не наливать воду в избыточном количестве. Лечение сухой микстурой предписывают на срок от 2 до 3 недель. Условия хранения: в сухом виде препарат хранят в недоступном для детей затемненном сухом месте, температура в котором не будет превышать плюс 25 С. Срок годности микстуры составляет 18 месяцев. Как только лекарство развели водой, его следует хранить при температуре ниже плюс 12 С до 48 часов. Советы: прежде чем дать малышу сухую микстуру, помогающую при кашле, стоит показать ребенка врачу, чтобы убедиться, что у кашля нет аллергической природы. Помимо сухой микстуры, педиатр назначит и другое лечение, чтобы ускорить выздоровление. Одновременно с применением данного препарата важно не забывать о таких дополнительных мерах, как достаточное питье для ребенка, проветривание и увлажнение воздуха в комнате. Также можно проводить ингаляции с физраствором с использованием небулайзера.